Слава Иисусу! Братья и сестры, мы продолжаем то, что мы начали в прошлое воскресенье. Знаете, что мы начали? Как называется? Деньги и брак. Аминь. Деньги и брак. Извините, Дух Святой мне говорит, что он исцеляет человека, у кого... Я вижу правую сторону желудка одного человека. Здесь, где-то здесь. Это не почка. Где-то печень или что-то такое. Рядом с печенью. Не печень, по-моему. Если это вы положите руку, с правой стороны у вас болит. Господь хочет исцелить вас. Мы продолжаем проповедь на тему деньги и брак. Вторая часть. Деньги и брак. Кто помнит то, что мы говорили, две причины, о которых мы говорили, которые ответственны за ссоры в семьях. Какие две причины мы рассмотрели, которые лежат на основе конфликтов, семейных конфликтов, вызваны деньги? Кто знает? Так? Нет, не совсем. Давайте я сам напомню вам. Первое, мы говорили, деньги и желание зарабатывать деньги, деньги и желание зарабатывать деньги не должно украсть тебя и семьи. Семья должна быть у тебя всегда на первом месте. Потому что как только что ты начинаешь больше желать зарабатывать деньги, чем быть семьей, ты не поймешь, когда ты начинаешь изменить жену. Ты не поймешь, когда ты начинаешь не появляться вообще дома. Это на основе этого или в связи с этим может возникать массу проблем. Вы слушаете меня? То есть мы не должны пренебрегать семью ради зарабатывания денег. Вы поняли? То есть семья должна всегда быть на первом месте. Мы должны бежать с работы, чтобы побыть женой. Мы должны бежать с работы, чтобы побыть семьей. Мы даже должны отрезать от времени на работу или с друзьями, чтобы побыть семьей. Семья на первом месте. Это Божий принцип. Даже если ты проповедник, даже если ты служишь Богу в церкви, семья должна быть у тебя больше важности, чем твое служение в церкви, чем твоего служения в церкви. Кто-то мне говорит, пастор же все равно никогда не бывает семьей. Он же все время здесь. Кто вам сказал? Неужели я не бываю семьей? Вот моя жена тут, пускай она скажет. Говорят правду, только правду. Давай, ну. Или нельзя стать? Вопрос уточнит. Я говорю, некоторые говорят, что пастор никогда не бывает в семье. Потому что вы же везде здесь. Вы же везде, вы же все время здесь. Я говорю, что это неправда. Я нахожу время для семьи. Я хочу, чтобы ты подтвердил. Это правда или нет? Да, правда, что он находит время для семьи. Ты это говоришь, потому что, чтобы поддержать пастора, нет? Или это правда? Это правда. Это правда. Я еще раз сказать то, что я всегда ей говорю дома. Что я не хочу приобрести весь мир и потерять свою семью. Я не буду. Не то, что не только не хочу. Не будет такой. Я готов потерять церковь. Я готов потерять машину, костюм. Я готов потерять все. Но только не свою семью. Если ты приобретешь весь мир, если ты приобретешь все деньги в мире, если ты приобретешь все популярность в мире, а ты разводишься с женой, или твои дети говорят, где наш папа, мы не можем его найти. Или у тебя драки в семье, ты самый большой неудачник. Мы не хотим быть такими. Мы хотим быть сначала успешными в доме, а затем где угодно. А если мы не будем уделять достаточно времени нашим семьям, особенно женам и мужьям, это не получится. Группа порядка, помогите людям найти место присесть. Я вижу здесь свободное место, какое-то есть. Слава Богу. Это то, что я говорю. Не зарабатывая деньги, не отлучайтесь от семьи. Да, в ущерб семьи.
Не делайте это в ущерб семье. Это первое, то, что мы говорили. Это на основании чего возникает первые вопросы в семье, первые проблемы. Потому что у жены или мужу не хватает тогда, не хватает любви, не хватает внимания, не хватает времени и не хватает заботы. Вторая проблема, которая возникает на основании деньги дома, это то, что жены особенно виноваты в этом. Мы хотим строить свою жизнь в соответствии с той моды, которая сейчас в городе, или мы хотим строить свою жизнь в соответствии с того, что у нас, что у соседей есть, или что у друзей есть. Допустим, мы говорили о том, что женщины виновны в этом больше всего. Они говорят, вот у Ларисы уже есть такой шуба есть, у меня тоже должна быть. И должна давить на мужа. Обязательно купи мне эту шубу. А у него нет, он не может себе позволить. Или обязательно купи мне эту машину. Или обязательно сделай так, построить, сделаем ремонт, сделаем то. Слушайте, если ты будешь строить свою жизнь потому как другой живет, у тебя всегда будет проблема в семье. Мы не строим свою жизнь потому как другие живут. Мы строим свою жизнь потому как у нас договор с мужем и женой и с Библией, в согласии с Библией. Вы слушаете меня, да? Мы не можем бежать, смотря на другой коня. Мы должны бежать по способности нашего коня. То есть мы не можем шить себе костюм по размеру другого человека. Мы должны шить себе костюм по своему размеру, не по размеру, кого нам нравится. Амин. То есть мы не строим свою жизнь потому, что у меня это должно быть, вот у меня того должно быть из-за того, что у кого-то это есть. Вы поняли, да? Теперь третья проблема, которая возникает на почве денег дома, это проблема, которая часто возникает в семьях из-за различия в приоритетах, целях, в жизненных целях и интересах. Проблема, которая возникает в связи с различием в приоритетах между женой и мужем. Допустим, муж говорит, мой приоритет – это заработать деньги на машину. А жена говорит, а мой приоритет – это заботиться о ребенке. Раздвоение. Жена хочет все деньги направить на детей, муж хочет на машину. Вы знаете, есть некоторые мужья, которые больше любят машину, чем жену, тем более детей. Есть такие. Мы должны сидеть и говорить. В наших домах должен всегда идти коммуникация, свободная коммуникация. Одна из самых больших проблем, неприятностей, причин проблем в семьях, это отсутствие коммуникации, коммуникабельности в семье. Общение, свободное общение. Вы должны обо всем говорить с вашей женой. Вы должны всегда находить времени, не просто бегом, чтобы обговорить некоторые проблемы. И проблемы, которые, одну из проблем на тему, которую вы должны всегда говорить, это о деньгах. Вы должны всегда говорить о деньгах. Или вы должны, по крайней мере, иметь указанные принципы, договоренные принципы относительно денег. Если вы не хотите иметь проблемы в семьях, финансовые и споры между мужем и женой, по поводу денег, вам надо сидеть вместе и пронумеровать себе, как бы сказать, перечислять себе ваши приоритеты в жизни. И молодые люди, если вы еще не замужем, вы еще не женаты, вы должны искать мужей или жен, с которыми у вас будут схожие приоритеты в жизни. Это один из критерий, чтобы жениться. Те, которые женятся. Если, допустим, ты хочешь жениться, и ты просто хочешь найти себе любую девушку, только чтобы она была красивая, или любого мужчина, просто чтобы был мужчина, у тебя будет проблема. У вас должно быть направление в жизни одно и то же. У вас должны быть цели в жизни схожие. У вас должны быть стремления в жизни схожие. Допустим, если ты хочешь жениться, и ты взял себе девушку, которая говорит, я хочу выехать за границу жить, на всю жизнь. Я себя не вижу на Украине. А ты
женился на нее, а ты хочешь делать себе судьбу на Украине. Ты не представляешь себе, как жить за границей. Ты вообще не хочешь жить. То это большая проблема у вас будет в браке. Потому что вы не обговорили приоритеты. То есть, и у вас тоже должны быть приоритеты в жизни, в семье. Муж и жена всегда должны сидеть и обговорить свои жизненные приоритеты. Какие приоритеты у нас? Если вы мама-одиночка, или как мы говорим, если вы мама-одиночка, тоже воспитайте своего ребенка, позовите этого ребенка. Скажи, обговорите с ребенком ваши приоритеты. Скажи, вот наш приоритет, у нас только суммы, вот наш приоритет это тебе идти в школу, так, нам одеваться, и хозяйственные продукты иметь, и такие вещи. Так что не дави на меня, что папа или мама покупает то, что у соседей, или покупает то, что у других детей в школе, или покупает мне то, что у других детей соседей. Эти вопросы будут возникать, потому что вы не обговорили с вашей женой или с мужем, или с вашими детьми о своих приоритетах семейных. В нашей семье наш первый приоритет – это то, что мы даем десятину Богу. Второй приоритет – это то, что мы имеем деньги на сегодняшний день, чтобы кушать. Третий приоритет – у нас деньги, которые мы сохраняем на будущее, от 1 копеек. Мы имеем такой принцип. От 1 гривна в месяц мы сохраняем. Другой приоритет – у нас помочь другим людям. Какой-то процент идет на помощь другим людям. Другой приоритет – каждый из нас должен иметь какой-то карманные деньги на свои нужды и так далее. То есть вы должны сами обговорить. Конечно, дети, когда мы говорим о приоритетах, я пропустил. Дети, конечно, ребенок у нас один сейчас. Тоже есть в этом приоритете. То есть вы должны знать, что здесь стоит, что за чем стоит, то есть какой на первом месте ваш приоритет, какой на втором месте, третий и так далее. Аминь. Вы должны это обговорить, чтобы затем вы могли знать, куда и по этим приоритетам направлять финансы. То есть каждая семья должна знать свои приоритеты как семья. Что самое главное для нашей семьи и на что мы тратим больше денег прежде всего. А также в семьях, семьи, муж и жена должны знать свои values. What do you call that in English? Values. Свои ценности. Вы должны знать, какие ценности у вас. Что для вас есть ценность? Допустим, в нашей семье почему-то мы решили не перечислять ценностям золотые и, как это называется, украшения, драгоценности. Для нас это не ценность. Почему-то. Для нас первая ценность – это служить Богу. Вторая ценность – это помочь людям. Третья ценность – это жить достойно для себя. Следующая ценность – это помочь родственникам, друзьям нашим. И так далее. У нас есть свои ценности. Допустим, если мне придется, если у меня есть финансы или что-то, и нужно решить, евангелизировать, отдать деньги на евангелизацию или на спасение, что-то, мы бы отдали деньги больше, чем на золото и так далее. Да, вы видите, я не знаю, да, вы видите, у меня жена, у нее есть хорошие сережки, я не знаю, золотые или нет, но хорошие. У нее есть тоже хорошие серьги в руках. Мы не говорим, что мы не используем эти вещи, но они для нас не есть ценности. Если надо, мы можем от сегодня все продать, чтобы кому-то помочь. Для меня, для нас машины и так далее, они есть большие ценности, как таково. Они есть, мы используем их, но если надо, мы можем отдать, чтобы кому-то помочь. Допустим, когда мы хотели приобрести здание, я был готов продать свою машину, чтобы мы могли купить здесь. Это идет только в общем перечислении о том, чтобы нам жить достойную жизнь. Каждый человек должен жить достойную жизнь по мере веры и по мере того, как ты работаешь. Конечно, почему у нас золото, почему у нас машины? Потому что они помогают нам жить достойную жизнь, качественную жизнь. Не больше того, не больше, чем средства.
Это самый по себе не есть ценности. Ценность в этом случае получается наша жизнь. А не эти вещи. Или жизнь другого человека. Но для нас вещи, эти вещи есть жизнь кого-то. Или дела Божьи. И так далее. То есть, и когда вы есть муж и жена, вы должны знать, какие ценности у вас. Если вы просто живете как, халтура, или как мы говорим, по халтуре, да, или, не профессионал, как эти музыканты говорят. Халтура, да? Алтура. Вот. Если вы живете только по халтуре, то это не пойдет. Халтура в семье тоже будет халтура. Но профессионализм, здесь всегда есть профессионализм. По мышлению, мы образованные люди, мы грамотные люди. Конечно, это нас не учат библейскими шками в институте или в университете. Тебя не научат, как жить правильно. Но слава Богу, что есть Библия, которая учит нас жить достойную жизнь и жить правильно. Now, давайте я говорю про Библию, я надеюсь, еще не дал вам место Писания. Почему я это все говорю? Откройте Амос 3:3. Книгу Амоса. Амос 3:3. Вы должны знать свои приоритеты. Это во-первых. Вы должны знать свои, кроме приоритета, что? Ценности в жизни, семейные ценности. Книга Амоса, это в Ветхом Завете пророк. 3 глава, 3 стих. Здесь написано, пойдут ли двое вместе, не сговорившись между собой? Хороший вопрос. Вы поняли это, нет? Пойдут ли двое вместе, не сговорившись между собой? Пойдут ли двое вместе, не сговорившись между собой? Братья и сестры, если в ваших семьях не уговорено или обговорено ваши ценности в жизни, ваши приоритеты в жизни и ваши интересы в жизни, если это все не обговорено, пойдут ли двое вместе, не сговаривавшись? У вас всегда будут конфликты на дороге. Вы всегда будете спотыкаться. Вы всегда будете соблазнять друг друга. Вы всегда будете спорить. Слушай, с женой, я не помню, когда мы конфликтовали или спорили. И у нас еще нету первого ссора. По-настоящему. Или по-плохому. Я не помню, чтобы однажды только, я обиделся. Но я обиделся не так, чтобы быть злой. Я просто пришел домой и говорю, что, а где тебя было? То есть, она должна была ждать меня на машине. И уехала. А я уже говорю, что такое? Она думала, что она успеет прислать машину. Не прислала. То есть мы просто говорим. Но это не то, что спорим. Что ты сделала или куда ты... Никогда в жизни. Я даже не знал, как это... Нету спора, нету конфликта, нету ничего такого у нас нету пока, и не будет. Почему? Потому что если двое хотят идти вместе, они должны договариваться и идти вместе. Если не будет хорошо договариваться, если не будет хорошей договоренности, вы всегда будете останавливаться и спорить между собой. Братья и сестры, мы жили в такой стране с вами. Я не ругаю Советский Союз или коммунизм, где просто у нас не было возможности жить по Библии. Вы знаете, это так больно. Это, наверное, одно из самых ужасных вред и трагедий, которые эта система принесла. Просто лишила людям жить по инструкции жизни, по паспорту жизни. Это самая большая трагедия, которую Советский Союз дал людям. Не была возможность жить по Библии. Но теперь же уже есть. Чего себя лишить? Это возможность теперь, когда это уже есть. Трагедия. Продолжать жить по-старому, когда ты можешь жить по-другому. Хорошие, вы должны обговорить это все, потому что двое не пойдут вместе. Вы можете вместе стартоваться, вместе начинать идти, но вы долго или далеко не пойдете вместе. И вы можете так идти, по-разному можно идти. Можно идти стабильно,
Период вместе. А можно идти от 10 метров и остановиться, передраться, а потом как-то еле-еле, а потом становиться на каждом шагу. Вам так повезло, если вы молодой человек здесь, или молодая женщина, и вы еще не женаты, вы еще не замужем, или вы женаты уже, но вы вместе пришли к Богу с вашей женой или с вашим мужем. Вам так повезло, ну вы не представляете себе, столько ошибок избежать. Почему нам удалось так жить с боссом? Почему нам удается так жить? Потому что она была верующей с 13 лет. 13 лет верующая. А я тоже пришел к Богу очень рано, 19 лет. И мы изучали Библию. Мы изучаем Библию. Мы живем по Библии. Легче. Мы уже имеем правильное воспитание, правильный менталитет, правильное мышление, вы знаете. Поэтому это одно мучение. Выйти замуж за неверующего какого-то, откуда-то взялся. Или, просто ад себе устроишь, короче. Поэтому слава Богу, что Он дает нам понимать Библию и жить правильно по Слову Божьему. То есть надо обговорить вместе ценности жизни, надо обговорить приоритеты семейных, и нужно обговорить также интересы. Какие интересы есть у кого? Ты не скажешь, вот я муж, я тут диктую тебе, какой у тебя должен быть интерес, потому что это я зарабатываю деньги. Поэтому ты не можешь это делать, нельзя тебе это делать, ты вот. Но ты все равно, ты такая, я же все равно зарабатываю, я должен решить, что можно, что нельзя. Нет. Вы партнеры. Ты имеешь такое же право, как муж, как и твоя жена. Ты не лучше, ты не супермен в семье. Она дана тебе, чтобы быть тебе поддержкой. Она взята из ребра, чтобы быть рядом. Жена не была взята из-под ноги, чтобы ты мог топтаться над ней. Она не была взята из ноги, чтобы ты мог говорить, что вот она ниже меня. Она взята. Вы знаете, вы же читали Библию, как Бог сотворил женщину. Она взяла его из ее боку, чтобы вы могли идти рядом. Чтобы вы могли идти рядом, поддерживать друг друга. Чтобы вы могли быть, это знак равенства. Ты не думаешь, что твоя жена, ты должен все говорить, все толкать и так далее. Слушай, жена должна сказать свои интересы. И муж тоже говорит свои интересы. Мы поставляем. Если мы не можем себе все это позволить одновременно, кто-то может уступить какой-то, или кто-то может уступить, или убрать какой-то, или другой уберет какой-то еще шаг и так далее. Но мы все имеем право на одинаковые или на ровные интересы в семье. И, конечно, вы должны тут учитывать тоже интересы ваших детей. Аминь. И договориться об этом всем. Но если вы не будете договариваться, это получится халтура. Семейная халтура. А как всякая халтура, некрасиво. Да. Следующая, четвертая причина, четвертая проблема, которая возникает в семьях, на почве денег. То есть, что я имею в виду, предыдущее, что я сказал, проблемы часто возникают в семьях на почве денег из-за того, что не было хорошей коммуникации. То есть, не было обговорены некоторые вещи. То есть, ценности, интересы и приоритеты. Нужно все это обговорить, поэтому тогда будет меньше проблем и неприятностей. Следующая проблема, которая возникает в семьях на почве денег, это то, что это эгоизм. Проблема вызвана эгоизмом. Вы знаете, у каждого из нас есть свое эго. Не думайте, такой святой. Не думай, что ты такой святой, у тебя ничего нету, из-за эгоизма нету. У каждого из нас есть свое эго, так? Но когда мы приходим к Иисусу, мы приходим к Богу, Бог помогает нам. Теперь наш интерес и наше эго уже не диктует всю нашу образ жизни. Раньше, когда мы были в миру, мы все делали, абсолютно
Вся наша жизнь была водимым нашим эго. Нашими эгоистическими потребностями. Мы все делали, чтобы удовлетворить себя. Миру. Но когда мы приходим к Богу, мы хотим жить, как Бог говорит. Мы любим людей. Мы ищем не только свои интересы. Мы ищем интересы других людей. Мы любим ближнего, и мы любим Бога. Филиппийцам, 2 глава. Почему проблемы возникают денежные проблемы из-за эгоизма? Потому что каждый тянет одежды или одеяло на себя. Допустим, муж, который не может отдать своей жене зарплату, это эгоист. Жена, которая не приносит зарплату в общую кассу, тоже эгоистка. Вы скажете, неужели я должен принести свою зарплату своей жене? Нет, ты не должен. Что ты тогда имеешь в виду, пастор? Я, в принципе, лично это делаю. Почему я это делаю? Потому что я просто думаю, у моей жены больше финансовой дисциплины, чем у меня. Но если бы это было наоборот, у меня была бы больше финансовой дисциплины. И я знаю, во многих семьях, именно у мужчины больше финансовой дисциплины. Тогда деньги должны быть у мужчины. Почему я это говорю? Потому что, допустим, я такой, она тоже такая, но почему-то ко мне все люди идут, и я такой человек, что я могу войти в банкротство только из-за того, что я помогаю людям. Я не могу ходить с деньгами. Я не могу ходить больше часа с деньгами, чтобы они еще остались там. Мои, не важно. А это проблема. А если такой человек будет ходить с деньгами, тогда его семья будет голодать и страдать. Поэтому в этом направлении у моей жены больше рассудительности и больше баланс. Мы договариваемся, она пишет все и держится по писанию. Это хорошо. Но иногда, когда люди уже подходят ко мне и так далее, я уже не знаю, ничего не могу делать. Я знаю, что это не мои, но все равно, что поделать. Человек страдает. Поэтому я не хожу с деньгами уже. Даже на такси иногда не бывает. Вот, короче, что я имею в виду? Потому что очень часто люди думают, потому что пастор приносит свои деньги жене, значит, так и должно быть. Все должны принести свои деньги жене. Не обязательно. Вы должны, единственное то, что обязательно, это то, что деньги вы должны принести жене. Не отдать жене, но принести жене или мужу. Что я имею в виду? Слушайте внимательно. Это значит, деньги, которые я заработал, я не скрываю от моей жены. Даже если они будут у меня, то есть и она, и я имею общий доступ. Одинаковый доступ. Моим финансам и к ее финансам. То есть это общее. Это то есть не то, что она говорит, вот, я держу деньги, и ты не можешь иметь. Но я могу иметь. Я иду туда. Я знаю, где они. Я могу идти и получить, и взять. Только я даю отчет. Я даю отчет, потому что это порядок должен быть. Несмотря на то, что это я принес эти деньги, но потому что мы уже договорились, что она хранит, я прошу нее. Я даю объяснение. Кто-то, какие-то мужья скажут, что ты уже... Ты меня превратишь в этого. Нет, не в этого. Просто нормально. Братья, мужьям, послушайте, я вам скажу что-то. Если ваши жены смогут довериться вам в области финансов, то они смогут вам доверять во всем. Но если вы скрываете что-то от них финансово, значит все. Дырка уже есть. Нельзя уже ни в чем вас доверять, короче. И то же самое. Женщина. Вы слушаете меня, да? Очень важно, братья и сестры, чтобы и муж, и жена не просто знали, сколько получает супруга или супруга. Очень важно, чтобы и она, и он имеют общий доступ, одинаковый доступ к тому, то, что есть. Почему? Откройте Филиппийцам 2 глава, 3-4 стихи. Филиппийцам 2, 3-4 стихи.
Napisana. Nishivo ni delaite poluba preneu. Ilipo chestlaviu. Nopo smireno mudreu. Pashitaite adin drugova veshim sebia. Слышите меня? Посчитайте один другого вещем себя. Значит, я уже не живу. Я уже себя не руковожу эгоистическими похотями, моими только. Я посчитаю свою жену вещи себя. Я даю ей приоритеты. Я даю ей, ну, как это, не приоритет, да, приоритет, предпочтение. Я даю ей предпочтение и первенство в некоторых делах, в этих делах. Ничего, Библия говорит, ничего не делайте. По любопрению. Или по тщеславию, чтобы себя только показать свою цель добиваться. Не только я, как муж, и жены тоже, особенно жены. Жены, ничего не делайте по любопрению. Или по тщеславию. Но по смиренно мудрию. Посчитайте один другого вещи в себе. Посчитайте один другого вещи себя. Я как жена, а вы как муж, могу посчитать свою жену. Дать ей приоритет, дать ей преимущество. Для меня, я вам скажу, почему, допустим, я приношу деньги, и я даю своей жене. Не просто потому, что у меня нет финансовой дисциплины. Но больше всего, чтобы моя жена всегда знала, что я могу доверять ей не только моими деньгами, но моей жизнью даже. Чтобы она знала, что она в контроле здесь. Ты хозяйка здесь. Ты все здесь, в этом доме. Ты все в моей жизни. Ты имеешь полный доступ. А это так важно для женщины. Это так важно для женщины, мужчины, чтобы вы знали. Ты должен всегда, каждый раз подтвердить своей жене, всегда подсказать ей, всегда давать ей знать, что она важна, что она все, что она хозяйка, короче, что она не глава, но она хозяйка, это ее дом, это распоряжается. Слушай, будь как дом, ты все можешь. Очень важно, чтобы создать ей такое условие, такое условие, такое посылки, чтобы она всегда это чувствовала. Но ты остаешься как муж главой семьи. Что значит ты остаешься главой семьи? Ты в контроле. Ты ставишь вещи в порядок. Если что-то уже не то, ты можешь говорить, что нет. Давай будем это так делать. И жена тогда будет радостно послушаться. Она будет не просто слушаться, она будет уже, она знает, что ты не строгий, ты не суровый, ты не жадный, ты не скупой, короче. То есть ты допускаешь ей ко всем, ты все даешь ей. И поэтому, если ты скажешь нет, она понимает, что значит да, серьезно, значит на самом деле так. Она будет уважать твои чувства тоже. Вот что Библия говорит о том, что посчитайте один другого вещи в себе. Это большое искусство. Это большое дело, умение посчитать другого человека вещи себе. Вы знаете, даже в церкви мне нравится относиться к людям, членам церкви, как будто они лучше меня. Это то, что мне помогает оставаться смиренным. И это то, что мне помогает оставаться доступным и простым ко всем. Я хочу оставаться доступным и простым ко всем, когда я вижу в них что-то лучше, чем меня. Слушайте, это невероятно. Но несмотря на то, что я пастор церкви, я стараюсь, и я вижу себя не как пастор, не как лучше. Я просто вижу как вообще наоборот, ниже, как слуга всем. Внутри себя, я имею в виду. И это мне помогает, чтобы смириться, и чтобы уделить каждому времени, потому что для меня, значит, каждый важный. И если у тебя это будет в семье, это уже 50% у тебя будет успех в семье. Мужья и жены знают, о чем я говорю. Потому что когда речь идет о сексуальной жизни, о которой мы здесь не будем говорить, но когда речь идет о сексуальной жизни, вы понимаете, что я имею в виду. Если вы не из тех, которые умеют посчитать один другого вещи себя, вы будете эгоистом сексуально, то у вас будет ужасная сексуальная жизнь.
Вот такой же принцип, как оно есть сексуально, так оно должно быть каждый день в жизни. Когда ты посчитаешь другого выше себя. То есть, когда ты даешь каждому человеку чувствовать себя достойным и достигнутым. Поэтому 4 стих говорит, не о себе только каждый заботится, но каждый и о других. Видите, что вы поняли, что я имею в виду? Не о себе только каждый заботится, но каждый о других. Если это будет у вас каждый день, не просто иногда, когда тебе выгодно, а ты заботишься о других, то, что выгодно другому, то, что выгодно твоей супруге или твоей жене, тогда у вас будет спокойная семья. Вы знаете, я не могу себе представить, что жена кричит на мужа, допустим, или муж кричит, или повышает голос или спорят. Ты знаешь, ты не прав, слушай меня, это семья, Такого не должна быть у нас, христиане. Если вы живете по Слову Божьему, вы всегда посчитайте другого выше себя. Вы говорите, хорошо, вы скажете. Я слушаю. Хорошо, теперь я скажу. Не только о себе каждый думает. Каждый думает о другом, о себе, о соседям. Последнее, что я сегодня скажу, 5 пункт. Сегодня это 3, но плюс прошлый это 5 пункт. Да, откройте, пожалуйста, Притчи 21:17. Притчи 21:17. Я заканчиваю на это. Притчи 21:17. Следующая проблема, которая возникает на почве денег. Вы поняли то, что я сказал до того, да? Что если вы будете искать только свои интересы, вы не будете искать свои эгоистические интересы, то вы будете одеяло тянуть на тебе. Допустим, жена начнет говорить, только мне нужно сапоги купить. А она не вспоминает, что ты уже 5 лет не одеваешь новые сапоги. Но если жена посчитает другого вещи себе, она говорит, что она наоборот приложит тебе, мужу наоборот, что может быть тебе надо поменять сапоги. Или наоборот, муж не будет только себе купить новые пальто. И скажет муж жене, может быть тебе нужно новые пальто. Не только о себе думает человек, но и о другом. И посчитает другого выше себя. То есть в семье это должен быть такой принцип, который должен работать. Эгоизм не должен иметь место в семье. Особенно в христианских семьях. Следующий пункт. 21 глава Притчи, 17 стих. Кто любит веселье, обеднеет. А кто любит вино и тук, не разбогатеет. О чем речь тут? Кто любит веселье, обеднеет. А кто любит вино и тук, не разбогатеет. Следующая проблема, которая в семьях бывает на основе денег, это такая, это если кто-нибудь из супруги любит такие, праздную жизнь. Праздная жизнь. То есть он любит попить, любит погулять, любит, любит компании, веселые, любит, то есть все деньги будут всегда идти туда. Уходить туда, значит. Вы поняли меня, да? Это значит, твоя семья всегда будет страдать. Есть Если у тебя, ты устраиваешь, знаете, есть такие семьи, где люди уходят только чтобы праздновать, чтобы праздную жизнь. Поймите меня, пожалуйста, правильно. Здесь не имеется в виду, что запрещено веселье. Вы понимаете, да? Я самый веселый человек, наверное, в Киеве. То есть не имеется в виду, что тебе нельзя радоваться. Здесь наша церковь, мы здесь танцуем, мы здесь поем, мы здесь играем музыку. Люди не могут себе представить, как это церковь. Люди так чувствуют, такие веселятся. Люди думают, церковь это... Трагедия попал. Бог веселый Бог. Бог радостный Бог. Поэтому Он создал музыку, поэтому Он создал средства, чтобы делать нас счастливыми, веселыми. Правильно? Вот. Но я просто имею в виду, что есть такие праздные образ жизни, которые казино каждый день, ночные клубы, и деньги идут
Ні жене, як любов не сам. Деньги идут не к детям, а на вино и водку. Вот это проклятие не жить на такие семьи. Это проклятие вообще так жить. Это вообще проклятие. И Библия говорит, что такие люди, которые любят вот просто веселиться, они беднеют. Рано или поздно. Такая семья беднеет. Такой человек беднеет. Кто любит веселье, обеднеет. Это Бог сказал. Никуда не денется. Рано или поздно. Даже если у тебя будет сколько денег, как у кого? Рокфеллера, ты обеднеешь, если ты любишь вот так жить. Веселую жизнь, праздную жизнь. Однажды я вызвал сюда на сцену, чтобы люди свидетельствовали после такой проповеди. И один парень вышел и говорит, что когда я зарабатывал деньги столько, таким путем, из этих новых бандитов прошлого. И говорит, что у нас было столько денег, что я не знал, куда девать их. Он говорит, что из-за безделия я начал колоться. Он говорит, что в моих венах, он говорит, что у меня было 600 Мерседеса. Он говорит, что они теперь катаются под моим венам. Теперь я пешком хожу. Потому что он настолько накололся, что не соображал уже, не только что все потерял. Он стал наркоманом, присел так, что ни до квартиры, ни до дома уже, ни до жены. Теперь катаются 602 Мерседесы, катаются по его венам теперь. Потому что любой человек, кто ведет такой образ жизни, хочешь, не хочешь, беднеет. Хочешь, не хочешь. И в нашем обществе большинство людей такие. Особенно если он начинает иметь какой-то маленький успех. О, какой церковь? Церковь? Ты что? Дура. С ребятами надо гулять. В казино надо посещать каждый день. А жена мучается, лезет, плачет дома. Где же он? Когда же придешь? Какая проблема очередная будет завтра? Не дай Бог. Но если у вас такие семьи, у вас такие мужья или такие сыновья, молитесь за них. Бог потому и спас вас, чтобы через вас, ваши дети, спасение пришло в вашу семью. Ваши семьи. Аминь. Это то, что делает общество здоровое. Бог оздоравливает общество через слово. Библия говорит, что любящий веселый жизнь таким образом беднеет. Кто любит веселее, беднеет. Скажите им. Он беднеет. Он никуда не денется. Не убежишь от слова Божьего. Беднеет. А кто любит вино и тук, а тук, так что такое? Жир, да? Жир, да. О, как раз, хорошее слово. Кто любит вино и жир, и тук, и сладости, да? Сало. Не сало, все кушают сало. Тут другой имеется в виду. Тук, да. Кто любит вино и тук, не разбогатеет. Будет зарабатывать, но все уходить будет. Не разбогатеет. Мы сейчас будем молиться, да? Я попрошу, может быть, кто-то, один или два человека захотят свидетельствовать в этом направлении, которое мы проповедовали сегодня. Именно о том, что кто любит веселье, тот беднеет. И тот любит вино и тук, тот не обогатеет. Или вообще вы хотите свидетельствовать, о чем мы говорили сегодня. Если это подтверждение вам, что-то. Помните 3, с которыми мы прошли сегодня? Первое это какой? Первая проблема, которая возникает в семье, из-за неуговорившихся, которые не могут идти вместе. Если нету ценности, если вы не обговорите ценности, если вы не обговорите интереса, если вы не обговорите приоритеты, у вас будут проблемы финансовые. Второе, что мы говорили, если вы будете только своего искать в браке, если вы эгоист, у вас будет всегда финансовые проблемы. Третье, что мы говорили, если вы любите праздную жизнь, у вас будет проблема финансовая. Давайте преклоним нашу голову, поговорим с Богом, что Господь измени меня. Помоги мне иметь такую семью, которую ты хочешь. Помоги мне, Господь, упорядочить свою семью. Молитесь за свою мужа, молитесь за свою жену, молитесь за себя, чтобы Бог помог вам именно строить жизнь семейную по Слову Божьему.
и чтобы деньги не стали камни преткновения. Молитесь, чтобы Бог тебе дал идеи, хорошо, как делать эти приоритеты. Какие приоритеты у тебя должны быть, чтобы собираться. Молитесь, чтобы Господь дал вам идеи о ценности, чтобы вы могли собирать. Какие ценности у вас в жизни. Если вы еще не замужем или вы не женаты, просите у Бога, чтобы Бог дал вам такого мужа, который вы будете иметь одни ценности, одинаковые ценности в жизни, одинаковые приоритеты в жизни. Проси у Бога, чтобы даже сейчас, если вы замужем, если вы женаты, просите все равно у Бога, чтобы Бог дал вам действительно одни мысли, одни ценности, одни схожие интересы, одни приоритеты в жизни, чтобы вы могли договориться в этом направлении. Если вы чувствуете, что у вас проблема с эгоизмом, если вы чувствуете, что вы ищете своего больше, чем своей супруги, также просите у Бога, чтобы Он помог вам думать о ближнем, выше себя. Благодарим Тебя, Господь. А если вы из таких, которые любят веселые жизни, которые любят праздную жизнь, скажи Богу, чтобы Он помог тебе исправиться и быть нормальным человеком. И созидать семью свою, поставить ее на первом месте. Если у тебя даже нет мужа, у тебя есть дети, у тебя есть ребенка, тот же самый принцип работает там. Молись за своих детей, молись за своих родителей. Во имя Иисуса. Аминь.